С этими трусливыми подлецами покончено. Надо порадовать Освальда.
клан Руда. Выживших нет. Мир их душам. Мне пора ехать. Буду вновь добиваться расположения родни моей невесты. Чуть больше мужества, чем сейчас, и у тебя будет шанс. Да, прости, я потрясен. Человек твоего склада пришелся бы им по душе. Разделишь с нами трапезу, я был бы рад. Одной трапезой Дана не задобришь. Хочешь жениться на этой женщине? Сам стань Даном. Да я хоть троллем стану, лишь бы помочь своему народу. Только скажи, как. Ладно, я подумаю. Чудно. Жду тебя в Вальменхаме. В любое время. Все хуже, чем я думал. Город процветает. О себе этот Освальд позаботился.
лорды, леди, настал день мира и единения. Я призвал вас в Эльминхем, чтобы от всего сердца поблагодарить за дружбу. Финнер, мой наместник, за наших гостей, Бротера и Бродера, и мою прекрасную невесту, Валдис. Если б не Хальфдан, ты бы не лапал нашу сестру. Но нас ты к себе в постель не затащишь. Бродер, это... Боги, последний король саксов не был таким слюнтяем. И то мы потеряли 150 воинов из-за его жалкой шкуры. Бродер! Если будешь дерзить, я попрошу тебя уйти. Это мой дом. Оскорбление неуместно. Вот зачем здесь ты? Охранять Тена, от которого несет козьим навозом? Извини, ты что-то сказал? Я так скучен, брат Волка. Меня заботит лишь мой клан. Если ради него мне придется добыть трон твоему королю, пусть так. Проще короновать трон. Он и то не такой дубовый. Проще было бы, если бы у вас хватило мужества дать отпор клану Руда. Но ваших достоинств даже на одного воина не наберется. Прикуси язык, брат Волка, не то останешься без него. Что, вас так легко ранить словами? Что же будет, если мой топор обрушится на ваши вялые хубы? На наши что? Прошу, довольно. Что слышал? Хватит! Говорит, мы слабы? Слабы, хилы, хворы. Ah!
Веселились и будет. Если это все, что вы можете, ясно, почему дела тут так плохи. Ты слаб, Овчар. И твои друзья тебе не помогут. Нам будет лучше без короля. Ну все, мне конец. Кажется, безумные сны лучше пьяных стычек. Трата времени и доброго меда. Ее братья никогда меня не поддержат. Этот танец только начался, Освальд. Отдохни. Силы пригодятся. Мы увидимся утром, скажи. Нам есть что обсудить. Найду, где заночевать. И, Эйвор, если поможешь мне, у тебя будет поддержка Восточной Англии. Обещаю. Похоже, Освальд уже ушел. Нужно поговорить с ним. Доброе утро. Кто рано встает? Можешь работать как Трелл, но пиры тебе не даются. А короля судят по ним. Да, пожалуй. Я нахожу утешение в простом труде. Не лучшее свойство для короля, полагаю. Вчера братья оскорбили тебя. Твой долг ответить им. Такие дела решают сразу. Пара хорохорящихся петухов. Я скорее отвечу на мычание коровы, чем на их выпады. Для меня важнее свадьба и королевство. На глупцов нет времени. Твое гостеприимство предали. Там, откуда я, это оскорбление. Так-так!
Тот самый грязный Сакс, что испытывает мое терпение. Наместник Финнер. Знаю, во время пира я не смог показать себя, но не бойся. Со временем даны сдадутся. Сцапать трон вас желал? Пес, что кость увидал. Будь здесь Хальфдан сейчас, гнев скрывать бы не стал. И кричал бы мне: «Финнер, пинка кто-то хочет!» Наш храбрый пес Финнер, он скулит, что есть мочи, рычит, не кусая, всего лишь щеночек. Что это было? Это флютинг, Озвальд. Рифма и ритм вместо кулаков. Попробуй так же, как он. За тобой не пойдут. Ты никчемный болван. Ты просто обжора. Сживал все слова. Неплохо, неплохо. За угрожающим видом скрывается сопливый мальчишка. Будет хвастать? Напомни ему об этом. Хлад ветров я познал. Ты о них не слыхал. Только эти ветра... Сам ты и создавал! Сам ты и создавал... А, ты про те ветра! Он уродлив. Начнет хвастаться. Скажи что-нибудь про его внешность. Я родом с севера, где долгая зима. Но ты нарыв. Ты язва. Ты... Ты сама чума! О, да, отлично. Ты сама чума. Он туп, как боров. Будет оскорблять, оскорби его ум. Ты скоро станешь, пес, добычей воронья. А ты от меда скис, башка... Трухлявей пня! Да, трухлявей пня! Озвальд, малыш, ты ничто без своего ворона. Он для трона не гож! Слишком мягок, не спорь! Ответь и зацепи побольнее. Что-нибудь про мать. Ты, родившись на свет, был уродлив, как тролль. Скрой скорее лицо, мать свою не позорь. Неплохо. Прежде чем пролить кровь под оружие, звон, мы врага сокрушаем уместным словцом. Что ж, ты дружишь с рифмами, признаю. Но долго ли острый язык продержится против острого клинка? А ты проверь, Финнер. Вызываю тебя на Хольмганг. Надеюсь, ты шутишь. Это же способ решения споров, Хольмганг. Это бой насмерть, да. Что ж, тогда поговорим. Поздно, ты бросил вызов. Но перед кем ты будешь хвастаться битвой с Финнером? Сразись со мной. Постой, это... Однако мне нельзя убивать Сакса на улицах Эльменхэма. Возле Сихенджа есть чудный островок. Всю кровь смоет и унесет вода. Подготовь все, встретимся там. Надеюсь, ты готов. Выбора нет. Дай минутку, я соберусь с духом. Короли не заставляют ждать себя слишком долго. Fade, where are you?
мной! Крови! Надеюсь, ты пощадишь будущего короля. Кроме него, корону и надеть не на кого. Король? Все! А ты не разучился рисовать квадраты? Сколько бы я ни провел в Восточной Англии, я остаюсь даном. Это обязательно? Сила и отвага – полезные черты, Освальд. Если хочешь стать королем данов, они пригодятся. Истинная сила в решимости, в непреклонном голосе, что идет изнутри. Не слышал о говорящих кишках, но взмах топора вмиг остановит этот голос. Надо быть готовым. Стой, ты без оружия? И благодари своего бога, что так. Мы еще выкуем из тебя короля. Не сдерживайся. Слишком сильно. Хороший удар. Продолжай. Больно было? Я еще жив. Сложно поверить, что он женится на вас. Да? Я сражусь с тобой. Бросаешь мне вызов? Даны не пойдут за этим слабаком. Я все еще дышу, так? Покажи, что можешь, Сакс! Ну же! Вдохнови нас, король! Бросаешь мне вызов? Не отстану! Я достоин! Ну же, бейся! Заканчивай, Эйвор! Смотри!
Побеждает Эйвор! Но ты был не так и плох, Освальд. Не вставай, хватит, Освальд. Я не сдамся! Ты храбро сражался. Не слишком умело, но пылко. И отважно. Всегда давай отпор. Во что бы то ни стало. Не бойся замарать руки. Не бойся нарушить правила. Ибо правил нет. Если принимать вызов смело и открыто, в этом честь воина. Не победить в бою, а пережить его. Эта потасовка не изменит решение братьев. Нужны успехи. Нужны свершения. Нужно дать отпор людям Руда. Те, кто напал на битли, разбили лагерь на побережье. Чем быстрее убьем их, тем лучше. Этой победой ты добьешься уважения. А если принесешь братьям в дар добычу, они останутся у тебя в долгу. Пора обогреть клинок кровью. Эйвор, думаю, твоя команда сможет помочь. Парус! Лови ветер! Никто раньше не осмеливался дать отпор клану Руда. Мы не воины, мы земледельцы и купцы. И пахари могут драться, если их ведет в бой верный человек. Надеюсь, твоя вера в пахари оправдается, Эйвор. Многое нужно сделать, но мы дадим отпор клану Руда. Господь нам поможет. Спускай парус! Там прячутся воины! Пора за дело! И мы не пощадим. Если увижу, скажу. Смерти делает меч острее. Всяк держится того, что ему ближе. Нашел что-нибудь? Да здесь целый ящик серебра. Хватит на всех и еще останется.
Отнесем на корабль. Тяжелый бой. Их будет еще много? Хватит ли тебе выдержки? Это мой дар братьям. В Эльменхеме достаточно богатств, чтобы поразить их. Но это символ того, что я стал их союзником. Все богатства вези в Нордвик. И отправь за братьями. Встретимся там. Серебро, скот и щит павшего врага. Ни один датский воин не последует за этим куском сала. Сколько бы щитов он ни принес. Ты отвергаешь мои дары, Бродер? Не трать мое время! Освальд весьма щедр, брат. Лишь глупец не согласится. Откажешься, и позор будет следовать за твоим родом по пятам. Не суйся, брат Волка. Соглашайся, есть дела поважнее. Воин Руда? Да. Рыскал вдоль стен. Искал, как бы протащить к нам пару десятков врагов. Где один лазутчик, там и другие. И ты бы знал это, если бы не стал его убивать. Я отливал, когда он налетел на меня. Выбор был прост. Он или мой плуг. Где ты его нашел? У стен Нордвика, прямо на берегу. Они будут искать уязвимые места, хотят проникнуть внутрь. Боже, нам нужен живой лазутчик. Я поищу. Вы оставайтесь тут, не показывайтесь. Найду кого подозрительного, приведу. Лазутчики Руда могли разбить лагерь у своих кораблей. Я развяжу им языки. Эй,
Расправь крылья, Сюнин. Пиво! Вон там! Иду за тобой. Здесь бочек все же нет. Еще пиво! Надо еще пиво! Сейчас! Покажи, что там впереди. Там, похоже, воин Руда. Убийца! Тихо, Дусь. Мои друзья хотят с тобой поговорить. Не трогай! Я же просто коров пасу! Отпусти, Дан! Эй, ты же только что был простым свинопасом! Ну, почему бы и нет? У меня много всякой скотины. Ты же Дан, как и я. Так что прекрати врать. Тебя послал Руд? Отвечай, и, быть может, доживешь до завтра. А, свинья. Так ты долго не протянешь. Это смертельное оскорбление. Прикончи его, пока еще чего не выкинул. Спрошу еще раз. Почему ты рыскал под стенами Нордвика? Хотел засвидетельствовать почтение Освальду, жалкому Саксу, позору Англии. Скажи, зачем ты тут и сохранишь голову на плечах? Поцелуй меня в зад. Целовать я буду этим. Ну, как там поживает твой зад? Когда зажгут огонь в Данвике, Руд соберет воинов. Они нападут с той стороны, где стены слабее всего. Вы, английские даны, податливы как масло. Руд велел кланяться, леди. Очень скоро вы увидитесь. Он может пригодиться, если... Тот, кто усомнится в твоей отваге и не ведает стыда, закончит так. Я не допущу бессмысленной резни в моих землях. Хватит! Этот человек был опасен. Валдис, похоже, вы с ним знакомы.
Рут был моим мужем. Твоим мужем? Ты что, уже замужем? Была. Мы не виделись 5 лет. Я не хотела его видеть и не ждала его тут. Восточной Англии нужны безопасность и единство. Пока здесь бесчинствует Руд, об этом можно забыть. Я поговорю с ним сам. Ему нет места в Восточной Англии. Пусть услышит это от меня. Ясно. Завтра начну искать нового короля. Приятно было познакомиться. Руд сожрет твои легкие на ужин. Держись подальше. Если я хочу быть королем, я должен встретиться с нашим врагом. Я зажгу огонь в Данвике и буду ждать его. Ты уверен в своем решении? Встречаясь с Рудом вот так, ты сильно рискуешь. Другого пути нет. Надо поговорить с ним лицом к лицу, без колебаний. Пошли, Освальд. Нас ждет Данвик. И, разумеется, вы тоже будете там. Иначе песни о вашей трусости будут петь еще 100 лет. Вижу, вы уже собираетесь в Данвик. Мы будем там, Мейбор. Говори за себя, наместник. Вам напомнить, что сделает Хальфдан, если Рут захватит эти земли? Эйвор, ты здесь? Люди Руда постарались. Данвик! Пора зажечь огонь. Я займусь этим. Ты будешь говорить.
Мы с Бротером и Валдис пойдем к пристани. Не хватало нам сюрпризов. Мы с Озвальдом будем тут, пока не загорится огонь. Главные ворота охраняют. Так ты не войдешь. Ничего, найду способ. Мы присмотрим за тобой. Покажи мне. Данвик, избавиться от воинов Руда и зажечь огонь. Признательна тебе. Thank you.
проси пощады! Один щедр ко мне. Несколько мертвецов в обмен на Восточную Англию и мою жену. Ха-ха-ха. Чудный день! Ты? Я тебя не знаю. Все вопросы задашь королю Восточной Англии. И не забудь преклонить колено. Кто позвал меня? Это ты, Валдис, любимая? Вот еще. 5 лет я была счастлива, не ощущая вонь твоих яиц. Это был я, Рут. Ты? Освальд, пока не король Восточной Англии. И будущий муж Валдис. Забирай людей и уходи. Саксы и Даны едины, Восточная Англия сильна. Набеги нас не страшат. Я вернусь в Данию, а мне и похвастаться нечем. Мы проделали такой путь. Серебро, столько, сколько вешу я. Скот и зерно в избытке. У меня уже есть в 10 раз больше. Что еще предложишь? Вот мое предложение, свинья. Хольмганг, ты и я, на кону твое королевство. Я согласен. Я согласен. Бой насмерть. Бьемся за Восточную Англию. Постой-ка! Орех встает! И поле ждет! При первой возможности уводи отсюда Валдиса и ее братьев. Сегодня не их бой. Они нужны Англии. Позволь, я сражусь с ним. Нет, он вызвал меня. Ну что, ты готов? Овечий король! Я готов! Вперед! Вперед! Сразись со мной! Я сейчас!
Проклятье! Они отстают. Мы в безопасности. Вроде бы оторвались. Можно немного отдохнуть. Он бился достойно. Был яростен, как пламя. Надо вернуться. Озвальд мог выжить, да и Руд тоже. Все может быть. Люди Руда воспользуются преимуществом. Нужно готовиться. Мы едем в Нордвик. Будем ждать тебя там. Он погиб как герой. Если Бог отвернется от него, его примут валькирии. Эльменхем не будет прежним. Мы тоже.
Еще один король сгинул. Хватит заливать горе медом. Как мне смотреть в глаза Ярлу? Я опять его подвел. От твоей хандры толку никому не будет, Финнер. Надо действовать. Как именно? Нужно добить то, что осталось от клана Руда. Ударим первыми. Легко сказать. Его люди спрятались в замке Бург, твердыню у моря. У моря? Значит, есть у них и гавань. Да, есть. За железными воротами, а вокруг деревянные колья. Так просто не прорваться. Колья горят. Верно. Но как к ним подобраться? Нагрузим твой корабль маслом, направим к воротам и подожжем. Нас заметят издали. Мы даже к стенам не подойдем. Соберем фирт, поднимем керлов в Восточной Англии. Пусть отвлекут внимание на себя. Чтобы саксы согласились умирать за данов? Не верю. Зря не веришь, Финнер. Во имя Освальда они и не на такое способны. Эй, вы! Слыхали, как погиб Тен Освальд? А, еще бы! Он утащил проклятого Руда прямиком в ад. Руд сгинул, но его клан продолжает разорять этот край. Поможете нам прогнать этих псов прочь? За Освальда? С радостью! Двое смелых саксов — это еще не фирт. Но может, ты и права. Может, и удастся. Я могу съездить в Эльменхэм, собрать остатки людей Освальда. Но кто еще к нам примкнет? Винстон, риф Тетфорда. Характер у него не медовый, но за эту землю он встанет насмерть. На руинах к северу от Бурга можно разбить лагерь. Что ж, Финнер, проведаем этого рива. Надеюсь, что в Тетфорд головорезы Руда не добрались. Надежда вещь очень хрупкая. Пусть так. Но лучше уж хвататься за соломинку, чем жить с пустыми руками. Если не приструнить, наконец, клан Руда, вся Восточная Англия хлебнет горя, как и эти земли. И чем же мы заняты? Скачем через болото, чтобы искать помощи у запуганных пахарей. В битве за короля, которого дал им ты, помни? Я должен был найти правителя, а не защищать его потом ото всех опасностей. Освальд не был коронован, как и женат. Боюсь, твои труды не окончены. Да, да. Не напоминай мне о моем провале.